Доброе утро! Я не знаю, какая погода у вас, но у нас она серая, дождливая и пасмурная. Настоящая осень. Теперь многие из вас жалуются о кашле. У многих этот кашель сухой, раздражающий. Есть те, у которых кашель жаркий, и он вместе с мокротой. Но сегодня мы не будем концентрироваться на определенном типе кашля. Мы с вами поговорим о массаже гуаша для кашля в целом и общем. Если вы помните, вчера мы с вами говорили о сгибе. И мы говорили о том, что там находятся три очень важные точки, относящиеся к сердцу, перикарду и легких. Мы постукивали эти точки для того, чтобы улучшить работу этих меридианов. Сегодня мы вернемся к меридиану легких, и мы будем делать массаж гуаша от точки легких. Напоминаю вам, она идет по линии от большого пальца. Она будет вот здесь, вот на этой линии, на сгибе локтя. Мы берем скребок гуаша. Вы можете наклонить его примерно на 45 градусов. И мы делаем поскребывающие движения вот от этой точки наверх по направлению к большому пальцу. Опять же, мы делаем это где-то 15-16 раз. Теперь напоминаю вам, что меридиан легких, кроме того, что он будет ответственен за наш кашель, он относится к состоянию нашей кожи и относится к ощущению грусти. Поэтому депрессия – это тоже наши легкие. Завтра мы с вами поговорим о здоровье селезенки. Всего хорошего.